Привет всем, меня зовут Алена, и я вам сегодня хочу снять такое видео, так, школьный школь, так. Пытать будет всего 15, и я их буду читать с щедрой э, и а. э, Я их писала сама и декілька взяла у других. Очень готовалась, не знаю как, но посмотрим. Первое запитание, приступим. Любимі предмети Любимих предмети у мене 4 или 5. фізкультура, математика, українська, музика і образотворче. Да, Нелюбимі предмети. Світова література, українська література, природознавство, основа здоров'я, німецька і англійська. Шість предметів. У мене любим. Учителей по каких предметов вы не любите? Я не люблю учителей по э, световой литературе и основы здоровья. Любимые учителя. Учитель по математике, украинской, музыке и физкультуре пару слов о форме. Но тут нету пару слов, потому что я не ношу форму. Я не ношу форму в школу. Я ее не люблю. Хотя она у меня в шкафе стоит. Я ее не люблю носить. Никогда. Только по праздниках. Оцените по пятибалльной системе вид вашей школы и вашего класса вид нашей школе. 5 баллов. Вид нашего класса. 5 баллов. Ой. Это было шестое. Теперь все мы. Самые теплые школьные воспоминания за все четыре года. Самые теплые воспоминания это прощание с первой учительницей когда перешли. И есть и теперь самые теплые воспоминания в пятом классе. У нас э -э, где-то два три дня назад произошло ЧП. У нас чуть э -э, почты еще не хватало, чтобы шкаф упал. У нас, короче, шкаф мы привернули, и наш шкаф чуть не упал. И этот шкаф был нашей нелюбимой учительницей слов о первой учительнице. Наша учительница была очень хорошая. Она никогда на нас не кричала. Ну, бывало, что кричала, потому что не выучили, не сделали домашнюю работу. Э Она очень хорошая, очень нас хорошо учила. Самые мы не хочу простить, но просто нету слов про ее, как она нас учила. Нету слов. Куда будешь поступать после окончания школы? Я буду поступать в... Або на учителя, або на перехмахера. Других нету. Чем вы чаще занимаетесь на уроках, когда скучно? А. У нас есть уроки скучные, есть нормальные, есть вообще хуже. Я задеваюсь на уроках, або оба... говорю, або пишу або малюю. Короче, або перешептываемся с одноклассниками. Нету. Каких взаимоотношения между одноклассниками? Мы теплые, мы в нормальных отношениях. <coughs> Извините, просто. Ну, есть что, где-то можно и подраться, и побыть мальчиком. Мальчики нас бьют, мы их бьем. Короче, у нас класс какой-то нормальный. Ты всегда делаешь домашку. Как сказать. Ня, не, не всегда. Какие уроки любятся, такие делали делаю уроки. Какие нет, не хочу. Ты часто опаздываешь на уроке? Нет, где-то на два тыжни один раз. Два тежня один раз, на два тижня. Какой какой мой самый любимый, самый-самый любимый учитель? Это учитель по математике, потому, по математике, потому что так как она нас очень хорошо, она нас всех да, на уроках пересаживает, куда хотим. У нас нету такого, что нет, нигде, нет, это мы не пересажу на математике, нету такого. Она нас пересаживает. на уроке позволяет музыку слушать, заниматься свои делами. Ну, когда, короче, сделаю Так себе. Очень хорошая учительница. Ее звать Татьяна Ивановна. Любимая учитель. Ну и, последний. Любишь свою классную. Да, я люблю свою классную. Она очень чудес хорошая. Фобага я дам. я шушусь. Больше слов нету было все пытаться испытать. Ждите новых тагов, видео, ждите конкурсов и все такое. Пока-пока!